Приветствую, друзья! Давайте порассуждаем. Сколько мы не говорим о самовыгуле на даче, но все равно люди едут в деревню, берут с собой своих питомцев, чтобы те погуляли, побегали за птичками, насладились природой. Ну что поделать, человек он таков. Природа, дача, помимо явных опасностей, о которых мы говорили, существуют еще мелкие, но от этого не менее опасные опасности, которые могут встретиться кошке на самовыгуле. Итак, кошка гуляет. В этом сюжете мы не будем касаться таких крупных опасностей, как орел. Парит наш орел! Лисица. Они встречаются, но не так и часто. Хотя вот мы живем в заповеднике, у нас этого добра. В конце концов, этих хищников можно увидеть. Также мы не будем касаться, что для обеспечения безопасного выгула нужен защищенный двор, вольер, лейка, ну и так далее. Мы об этом уже достаточно долго говорили в наших предыдущих сюжетах. Мы рассмотрим незаметные опасности, которые могут причинить большие неприятности коту и его хозяину. Это насекомые, Которые, несмотря на свои мелкие размеры, имеют свои средства защиты. Арахниды, пауки. Кошки очень любят ловить паучков и спокойно их едят. Ну, в целом тут нет ничего страшного. Если мы живем не в таких прям жарких тропических местах, где встречаются ядовитые представители семейства арахнидов. Итак, каракурт или черная вдова, области питания Южный Урал, Кавказ, Черноморские регионы, самый ядовитый паук, встречающийся на территории России. Кстати, в последнее время этот вид пауков встречается значительно севернее. Вкус этого паука может убить даже человека. Что уж говорить о маленькой паучке. Хейракантимум фаланга – самый ядовитый паук для средней полосы нашей страны. Для человека яд не смертельный. Для кошки – спорно. Вызывает повышенную температуру, тошноту и укушенное место воспаляется. Опасность еще в том, что паук активен ночью, когда мы спим. Но наши-то кошки любят погулять ночью. Так что ночью кошку на улицу лучше не выпускать. Срочник считается одним из самых ядовитых пауков России. Он обитает в Ростовской и Волгоградских областях, но теплым летом может путешествовать и севернее. Укус этого паука болезненный и вызывает повышение температуры. Это самые опасные пауки. Но встречается еще несколько видов, менее опасных, но все же их укус для кошки очень неприятен. Особенно если укус пришелся на язык или пасть. Это может вызвать отек, затруднение дыхания. Ну что, продолжим? Для этого подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, присоединяйтесь, досмотрите ролик до конца. Клещи весной и ранним летом, клещей особенно много. Кошки любят бродить по травке, кустикам, а там как раз и устраивают засады насекомые. Сюжет о них мы уже снимали. Укус клеща неприятен для человека и для кошки, может вызвать воспаление. Также клещи переносят разные опасные заболевания. Так что кошек, гуляющих по травке, нужно заранее обрабатывать от клещей отпугивающими спреями или соответствующими каплями на холод. Пчелы и осы. Кошка любит ловить и летающие насекомые, очень привлекательны в качестве добычи. Но пчелы и осы могут причинить много проблем, особенно если укусит в губу или язык. Если у кошки аллергия на яд этих насекомых, то ситуация может стать вообще опасной для жизни нашего питомца. Это цаи. Очень незаметные паразиты, но, как ясно по названию, питаются шерстью животных и становятся облезлой. В запущенных случаях может быть повреждена даже кожа. Обработка от блох и клещей в этом случае должна помочь. Раконожки. Бывают ядовитые виды. Если кот съест такую, вполне может отравиться. Вялость, тошнота, слабость, рвота, просто обеспечены. Но на что же стоит обратить внимание?
Если после прогулки ваш котик прячется, или громко кричит, или лежит вялый, отсутствует аппетит, эти симптомы требуют вашего немедленного внимания. Нужно срочно вести кошку к ветеринару. Потому что это может спасти ей жизнь. Конечно, нужно обрабатывать гуляющую кошку специальными отпугивающими средствами от насекомых. Ну что, ваши кошки гуляют? А у вас были случаи с насекомыми? Наблюдайте за своими кошками. Будьте к ним очень внимательны. Их здоровье, прежде всего, в ваших руках. А еще скажу вам, разлюбезная Екатерина Матвеевна, что являетесь вы мне, будто чистый лебедь. Только дыхание у меня сдавливает до крайности, будто из пушки кто в упор саданул.